Андрій Ященко, майстер спорту СРСР, чемпіон України і Канади по бодібілдингу, фіналіст Арнольд Класік та бронзовий призер Містер Олімпія. Йому вже 48 років, його знає без перебільшення увесь світ. У свої немолоді роки він виступає на рівні з молодими атлетами. Його девіз баланс тіла і розуму, фізичне і ментальне здоров'я, правильне харчування, розумні фізичні навантаження, від шкідливих звичок і добре ставлення до світу. За важку працю, силу духу та велику кількість нагород його поправу можна вважати однією з легенд українського бодібілдингу. А розпочалося все у 12 років. Тоді Андрій вперше прийшов до тренажерної зали. Це були саморобні підвальні приміщення, в яких відбувалися дивовижні трансформації людського тіла. Тоді його надихав приклад відомого італійського бодібілдера Франко Коломбо. Рівняючись на нього, він розпочав свою довгу і важку дорогу залізним світом. Я много пробовал разных секций. И до этого, и после этого. И вот я занимаюсь а, именно, вот, грубо говоря, тоская железо. да, говорят. Вот, занимаюсь железом, а, я пробовал заниматься и боксом, и каратэ, и легкой атлетикой, и многими видами спорта. А, в общем-то, довольно спортивный был с самого детства. Вот, и в школьной команде всегда выступал бы капитаном школьной команды спортивной. Вот практически по всем видам спорта выступал за, за честь школы. А, но а, все равно тянуло к этому. А такого вида спорта, как такового, не было в Советском Союзе. То есть это было, ну как на уровне карате тоже запрещено, именно в Советском Союзе. Но проводились а, такие на энтузиазме, вот, проводились соревнования. Они не были под эгидой спорткомитета, под эгидой там, Министерства спорта. Іліка тоді називалось. А, а проводились просто ентузіастами. Вот І вже юний спортсмен у 16 років вперше поїхав на змагання до Харкова. Це була матчева зустріч міст СРСР. Після цього Андрій Ященко остаточно вирішив присвятити своє життя великому спорту. Однак через службу в армії довелося зробити паузу у своїй кар'єрі. Первое соревнование, которое я выиграл, это были, был, сейчас я вспомню, в Запорожье в 88 году юниорский чемпионат Украины, кубок Украины по юниорам. Юниоры в нашем виде спорта в бодибилдинге до 23 лет. Ну, это был первый раз, когда я что-то выиграл, конечно, ощущения были, ну, понятно, победитель, чемпион, да, была какая-то эйфория легкая. Я, я вам скажу, что э, я когда в 1987 году, еще за полгода до этого осенью, это были мои первые соревнования после армии, когда я пришел с армии. Мне было 20 лет, тоже еще юниорские, потому что до 23 лет. У нас такой вид спорта, что поздний очень, потому что мышечная масса, она очень долго растится. Это там гимнастики быстро, раз-два, уже 20 лет пенсионер, А у нас нет, у нас только начинают в это время. И э, когда в 1987 году я э, стал третьим, это были первые соревнования, я только буквально только-только пару месяцев прозанимался и сразу решил выступить. Вот. А у меня было больше даже эйфории, чем когда я выиграл чем потом, через полгода. Я не знаю почему, но может быть э, потому что это вообще первый раз что-то, да, какая-то медаль. Вот. Потому что потом этого 1988 я уже выиграл золото, но она как-то была при, приятно, но уже какая-то ожидаемая, заслуженная. А тут вроде как неожиданно. Я буквально пришел с армии, я там два с половиной года не занимался. Прозанимался там два-три месяца и вышел на соревнования и стал третьим. Бронзовый призер. И меня просто распирало от э, гордости, вот, что я вот стал третьим на Украине. Вот, после такого перерыва и там, не, незначительного периода тренировок, <как> буквально несколько месяцев, я же там месяца три, наверное, я занимался летом. И э, вот тогда действительно меня очень это... А уже весной, когда я выиграл, это а, была прогнозируемая уже победа. То есть я уже серьезно готовился. Ну как прогнозируемый, знаете, я всегда верил в свои силы, всегда, я знал соперников, я знал тактику и все. И уже серьезно готовился, и я уже э, рассчитывал на победу. Сдобувши первые награды, отримавши звание мастера спорту СРСР с пауэрлифтингу, а также вызнание средств спортсменов, Андрей уже мог разраховывать на подальше продолжение карьеры. Я уехал в 2000 году в Канаду, даже не в Канаду, сначала в Америку, потом переехал в Канаду, там какое-то время жил, и э, так получилось, что я работая тренером, начал готовить спортсмена то есть на соревнования. и А сам уже не выступал несколько лет, лет 10 точно, наверное, больше уже, и э, порядка 15. И подошла ко мне девушка. Вот, и говорит, я хочу, чтобы вы меня готовили к соревнованиям. То есть я вже виступала, пробовала, але не виходить у неї виграти. Она все время вторая, третя виграти. Почали з И поехали Поїхали на соревновання спочатку перший уровень регіональний, а потім уже на чемпіонат Ontario. Після достойного виступу своєї підопічної Андрій за кулисами побачив уже знайому картину. У нього з'явилась ностальгія за великою сценою. Это был первый крок до новых завершений. Но ну, самое главное, вот эта атмосфера подготовки, да? как они разогреваются все, мажутся гримом. И вот как-то меня так это вдохновило, я вот, вот этот, как говорится, дух почувствовал соревновательный. И так мне захотелось, я так заскучал, у меня такая ностальгия за этим появилась. И я ей пообещал, говорю, я через год буду стоять на этой сцене. Вот, вот именно через год на этой же сцене. Она довольно скептически к этому отнеслась, потому что для того, чтобы быть, это уже третий левел, третий уровень, То есть для того, чтобы туда попасть, это уже нужно было первых два выиграть. Или, по крайней мере, в призерах быть. Потому что там такая система. Ну, подобная, как у нас, только чуть-чуть по-другому. У нас э, нужно выиграть областные соревнования, чтобы попасть на Украину. А там они не есть областные, они просто уровнями. То есть они могут проводиться в любом городе, в любом месте, даже там в, в самых маленьких или в столицах но просто они э, заранее э, определяются уровень участников. То допустим, проводится соревнования первого уровня. Бывает такое, что на, на одних соревнованиях может проводиться, могут проводиться отдельно. Уровень 1 и уровень 2, например. То есть отдельно их награждают. То есть, ну, как бы на одной сцене просто отдельные соревнования. Вот. И э, на каждом уровне свой победитель. И вот если ты на первом уровне... Попадаешь в призеры первую тройку, ты квалифицируешься, переходишь на второй уровень. Вот. То есть ты можешь выступать уже со своим уровнем. Да? Вот. То есть там уже сильнее соперники. И только уже получив квалификацию на втором уровне, можно попасть уже на Антарию, на чемпионат Антария. То есть там мне надо было уже как минимум на двух соревнованиях за год выступить, чтобы попасть на эти третьи. Андрей Ященко стремал обещанку. Важка тренирующийся весь рик, за взятой дичи до своей заповедной меты, вин идеально идеальную форму тела, варто найкращих нагород нагруд та Так получилось, что я не только выступил, не только квалифицировался, а я на всех соревнованиях стал абсолютным победителем. То есть я выиграл, как говорится, как они говорят «hands down, да, то есть, в одну калитку, в одну лузу, то есть, без шансов для остальных и когда я действительно через год стоял на этой сцене, то я помню, как она действительно на меня, за меня гордилась и говорила, что ты сдержал свое слово. Вот. И на этих соревнованиях я опять стал абсолютным чемпионом. То есть, а там такая ситуация. Если выигрываешь абсолютное первенство, то есть ты квалифицируешься пожизненно. То есть уже, потому что те, кто занимает призовые места на любом уровне, они получают квалификацию только на год. Вот. если на следующем уровне они не попали в призеры вот то они возвращаются на, на предыдущий уровень опять нужно квалифицироваться то есть нужно все время на каждое соревнование квалифицироваться да? то есть что ты достоин выступать на этом уровне у меня получилась пожизненная квалификация на каждом уровне потому что я везде выигрывал абсолютное первенство вот это конечно уникальное достижение для меня никто этого не делал там и особенно а, там а, было что уникально даже вот сейчас когда я был на олимпии я там встретился с канадцами мы разговаривались ну, там как, такой экспо знаете там представители компании которые производят э, спортивное питание выставляют свои там стенды и э, можно подойти поговорить все. я вот, смотрю, канадская компания разговорились по-английски я говорю вот э, и говорю что вот я был там чемпионом все они так смотрят тоже уже время прошло уже сколько лет они говорят, а это в каком же ты весе? А я говорю, ну в среднем весе. А говорю, в среднем весе абсолютно это не может быть. Потому что обычно абсолютное первенство выиграют тяжелые весы. То есть супертяжие, ну в крайнем случае тяжелые весы. Вот. Но а, средний вес, чтобы выигрывал у всех тяжелых, это очень редко. Андрей, который получил по квалификацию на всех уровнях, говорит, что его результаты вразили у всех коллег и знакомых. Он стал беззаперечным авторитетом у своей «Миколи». Это было действительно уникально и захопливо. Особенно это было, опять же, и удивительно для многих, и приятно для меня, это то, что, во-первых, после большого перерыва, то есть 15 лет я не выступал. Во-вторых, это то, что я вот и сказал уже, средний вес, да, полусредний. А в-третьих, то, что мне было уже за 40. То есть я в 41 год вот, начал выступать. Вот. И для многих это было просто вообще, они не могли поверить в это, что вот можно так поздно начать и не просто начать, а выигрывать. И, вы, прогрессировать. Да, и прогрессировать, и выигрывать, и на каждом уровне выигрывать. Вот. А я выступал вот у нас здесь в Украине почему-то нельзя так. А там можно, там можно выступать одновременно на одних соревнованиях и в ветеранской категории, и в открытой категории я так и делал. То есть я выходил, я выступал в ветеранской, выигрывал, выигрывал открытую, потом выигрывал абсолютную. То есть я выиграл сразу три соревнования за одни соревнования. Вот. И у меня там куча кубков, медалей, потому что там получается, что за раз я выигрывал минимум три медали, там кубки, три кубка. Вот. И у меня там я три раза выступил, выступил, у меня там девять уже <соценно> кубков. <соценно> вот. Так что такая была история в Канаде. ну, потім, к сожалення, мені довелося не совсем, ну, в принципі, як мене, тож зависячно, ну, так вже что пришлось покинуть вот, Канаду. Повернувшись до України, спортсмен знову почав брати участь у змаганнях. Першим з яких став чемпіонат Києва. Пізніше був чемпіонат України в Полтаві. Але, на думку спортсмена, суддівство було необ'єктивним і він посів лише друге місце. Проте цей випадок не зміг засмутити Андрія. Потому что мне, в принципе, доказывать особенно это нечего. Я уже много чего выиграл. И мне там один раз туда, один раз сюда ничего не меняют. Поэтому я говорю, как есть. Вот. И, честно говоря, меня это задело, завело. Я разозлился. Я, я, у меня есть такой спортивный задор. Такая спортивная злость. Я не люблю проигрывать. И я решил, во-первых, осенью на чемпионате Украины реабилитироваться, выиграть. А во-вторых, решил поехать за границу. То есть я знаю, как судят там и как судят здесь. Вот. И я считал, что там судят более объективно. Вот. И единственное, что мне нужно было выбрать какие-то соревнования. Ну, естественно, придумать что-то более престижное, более такое интересное, чем такой грандиозный фестиваль, как Арнольд Классик, очень тяжело. Наверное, нет такого мальчишки, который начинает заниматься бодибилдингом, кто не хотел бы поехать на Арнольд Классик или Олимпию. Это как бы вершина карьеры. І, звісно, я вже розумію, що у мене вже час піджимає, що у мене вже не так довго залишилося виступати. Все-таки мені не 20 лет. Я думаю, що свою детскую мечту реалізувати. Була, не була, поїду. Йому вдалося реалізувати задумані плани. Ці змагання були підготовлені долею. Адже на них стався цікавий збіг обставин, який допоміг спортсмену достойно виступити на турнірі. И в октябре месяце, кстати, так еще получилось, что у меня в октябре как раз день рождения, и именно в день рождения я выступал. Так, ну, совпало бывает. Вот. А это, кстати, тоже сыграло роль. Вот вы спросили, что меня побудило. Когда я вз... глянул на... сейчас вспомнил только. Когда я глянул на календарь соревнований в году, да, там на год вперед расписывается календарь, я посмотрел на сайте Федерации бодибилдинга и смотрю арной классик» там, с 10 по 13-14, думаю, О, как раз мой день рождения. Думаю, надо ехать, это судьба, вот, и поехал, ну, знаете, стал четвертым, вот, кубок оттуда, знаете, приятно, приятно, конечно, вот, иметь кубок с Арнольд Классик, вот, вся его этот логотип, ну, ни у кого такого нету, да, но, с одной стороны, приятно, и для меня было достижение даже в финал попасть, но, с другой стороны, опять же, объективно говоря о судействии, э, могу сказать, что мое мнение должно было быть как минимум третье. То есть вторым может быть 50 на 50, а третьим это 100%. Потому что э, ну, Испания, и получается так, что в, в моей категории было, э, э, я не помню, сколько там порядка 16 человек, 8 было итальянцев. То есть, ну просто, точно так же, как вот Олимпия была в Чехии. И у нас было 8 чехов. Не, 6 было в моей категории, это в 90 было 8. 6 чехов было. То есть страна, страна которая проводит соревнования, а у них нет э, э, лимита. То есть квота у них завышена. То есть если так от страны может только 2 человека выступать, то есть Украина может в каждой категории выставить не больше двух человек. То страна, которая проводит, у них им так дают поблажки, и они выставляют сколько хотят. И вот из этих 8 итальянцев 4 проходят в финал. То есть это 6 человек в финал. Вот. И понятно, что из четырех там кого-то нужно было в призы поставить. Вот. И вот э, получилось так, что был немец я и четыре итальянца. И вот два итальянца стали вторым и третьим. Но объективно, если так смотреть, то, конечно, э, ну, фотографии очень такие нечеткие, но опыт у меня есть. Я вижу там толщина кожи, там проработка мышц, э, пропорции то, конечно, который третий, я не знаю, за что ему дали третье место. То есть у него очень серьезные недостатки, особенно спина. У него очень слабая спина была, толстая кожа, не проработанная, не рельефная, и с такой спиной, ну, нельзя отдавать призовое место. После выступа в Мадриде Андрей Ященко не зупинився. и в этом же сезоне добавил до своей скарбнице на город еще одну значущую перемогу. Это новый рубеж, вот, который, в общем-то, меня мотивировал. Вот, и пришлось приложить, конечно, усилия. Это победа особая для меня. Это меня опять разозлило. Вот. А, ну, кстати, после этого я приехал и там через месяц был в Харькове чемпионат Украины, который я выиграл. Вот. То есть я реабилитировался за то, что весной стал вторым. То есть я своего добился, стал первым. Вот. И на весну наметил опять ехать на Арнольд уже в Америку, в Коламбус. Вот. Ну, так получилось, что пришлось выбирать. Или туда, или сюда, потому что очень тяжело финансово это подтянуть. И пришлось выбирать. И я выбрал все-таки пропустить Арнольд, этот американский, тем более сроки так, ну так стоят соревнования по срокам, что не успеваешь от соревнований к соревнованиям. Да, восстановиться, опять набрать форму. То есть получается так, либо держаться все время в форме, что невозможно. Ни один спортсмен не может держаться в форме долго. Нужно отпускать форму. Наш организм устает, и потом тяжело очень. Вот. Начинаются травмы, срывы, то есть перестаешь ночью спать, это перегрузка. Это же диета жестокая, поэтому тяжело очень. И такие как раз сроки неудобные. Там буквально месяц-два опять ехать на соревнования. Месяц-два опять на соревнования. Я решил ворвусить этот Арнольд и поехать. Опять же, у меня был выбор: или Европа, или Олимпия. Вот. Но э, на прошлом Арнольде, в, вот в октябре месяце, э, я стал четвертым. Скажу так: э, я радовался. Все меня поздравляли. И президент Федерации Украины, и судьи, и главный судья э, э, мировой, главный судья. Э, Забыл, как его зовут. Где-то он есть там его роспись. Очень хвалил, ему понравились пропорции мои. Он, он первый раз меня видел, вот. Он очень хвалил. И это вообще-то с первого раза поехать и на такой уровень на Арнольд Классник, попасть даже в финал уже достижение. Но я такой человек, что я не довольствуюсь малым. Після визнання на українських і деяких європейських змаганнях бодібілдер почав готуватися до нового, важливішого та на, та значущого етапу в своїй кар'єрі. Щоденні виснажливі тренування, дієта, дисципліна та режим позування ось що чекали на нього перед виходом на сцену Олімпу. Я вибував Олімпію, тому що це более Да? Олімпія це легенда, саме така най... вершина, да, да, вершина всього. Так. Вот. І... на Олимпию я готовился серьезно. Действительно серьезно готовился, потому что даже когда думаешь о том, куда ты едешь, ты даже не веришь. Не верится, что тебе просто разрешили туда поехать выступать. Это настолько серьезный уровень, настолько престижно, настолько это была вот такая, знаете, мечта детская, что не верится, что вот она наконец-то реализовывается. И опять же, то же самое. Вот. Для меня было бы, было бы большущим достижением просто попасть в финал. Просто стать шестым, например, да, это финал. Вот. Я, честно говоря, где-то примерно так и прикидывал, что в финал я, наверное, попаду. Вот. Хотя нужно, опять же, не забывать, что все-таки я ехал в открытой категории выступать. То есть не в своей возрастной, не по ветеранам, потому что на Олимпии нету ветеранов. А, и а, это вдвойне тяжело, все-таки выступать с ребятами, которые в два раза тебя моложе, то есть у них пик карьеры там, 24 года, я имею в виду пик формы. Да? Вот я Украину по взрослым выиграл, как раз только юниоры закончились, 24 года я выиграл э, Украину. То есть это, я считаю, что расцвет мужской силы. А мне вот уже сейчас в октябре 48, то есть это в два раза. Вот там ребята такие по 27, по 28 лет, 30, то есть... Э, Тяжело, на самом деле тяжело. Тяжело тренироваться, тяжело э, э, соблюдать диету. Я помню, когда вот э, я выступал э, еще в те годы, да, до того, как я оставил соревновательную карьеру, то вот мне кажется, что было легче все-таки. Ну, молодой организм справляется со всем. Сейчас, конечно, тяжелее. Вот и вот э, именно это э, дает мне ос особый повод для гордости, потому что для меня было бы, э, будучи ветераном, причем Ветераны начинаются с 40, а мне уже вот 48, да, и вот через месяц, и там, ну, через два. И будучи ветераном, выступать с молодыми и попасть в финал уже было, это, знаете, как, да, большим достижением, я был бы доволен. И когда я туда вышел уже на сцену, вернее, там еще за сценой, за кулисами, когда там все готовятся, я посмотрел на своих соперников, на участников. Честно говоря, я такого сильного состава никогда не видел. То есть, ну, я видел очень сильных спортсменов, с которыми сам выступал, чемпионом мира и все. Но это один-два там лидеры, да а потом какой-то провал всегда есть какие-то вот там пятый шестой десятый какие-то слабенькие это какие непонятно что, что они сюда пришли вот ну, ну, естественно если, там чемпион какого-нибудь там Молдавии например там или еще где маленькая страна слабый чемпионат э и но он чемпион своей страны он имеет право как бы поехать на международное соревнование от своей страны да? вот а тут нет тут нет таких вот как я говорю на чемпионате мира Европы. Почему? Потому что э, на таких соревнованиях чемпионы своих стран выступают и им не могут запретить. А на Олимпии, кстати, как и на Арнольде, почему очень высокий уровень? Потому что организаторы этих турниров, то есть Арнольд Классика, Олимпии, они имеют право, несмотря на то, что может трижды, десять раз быть чемпионом своей страны, если твой уровень спортивный... Ніже уровня соревновань, есть цього турнира, Вони можуть на то есть на взвішуванні, коли реєстрація проходить, зняти соревновань. То есть, не допустить. Цьогорічна Олімпія була наймасштабнішою, тому що зібрала 260 атлетів з 30 країн світу. Місцем зустрічі слугувала чеська столиця Прага Андрій Ященко. Потрапив до когорти найкращих спортсменів світу. Серед його суперників були колишні переможці Арнольд Класік та Містер Олімпія, а також неодноразові чемпіони Європи. Я, Як глянув на цей состав, я такий, нічого собі, тобто Там що перший, що там 15-й, різниці практично не видно. Я такий, «От це, да, це, І я серед них. <гум> вот. ну, действительно, я такого уровня ніколи не бачив. Для новачків, а також тих, хто збирається виступати на змаганнях, Андрій Ященко дає такі важливі поради. В залі, звісно, закладається фундамент, але там на сцену, коли виходиш, ти можеш це все показати. Более того, там є своя тактика, своя стратегія, теж потрібно вміти показати свої лучші сторони, де-то скрыть недостатки якісь. Нужно все-таки витерпіти, тому що... Позирование тоже не очень простое дело, требует и выносливости, и терпения. Опять же, когда ты прикладываешь максимальные усилия, напрягая все тело, а нужно контроль иметь, вы понимаете, над каждым сантиметром своего тела. То есть, да, над, каждой, над, каждой мышцей. Але тренування, диета та режим – еще не все складові успіху. Варто зазначити, що саме позування має дуже важливе значення і від нього залежатиме, чи буде у спортсмена призове місце. Еще то, что в зале наработал мышцы, и то, что терпел до этого, это еще не победа. Победа вот когда на сцене, когда тебя наградили, вот тогда победа. То есть до последнего, когда награждают, стоишь и не знаешь, какое место ты занял. После выснаждовой борьбы и долготривалого позывания настав час долгоочекованного нагородження, где на черкасского бодибилдера чекал приятный сюрприз. И когда сразу э, назвали мое имя, у меня какое-то такое сразу облегчение. То есть вот, э, потому что я, я в напряжении был такой в, в волнении. Э, я не я. То есть кто следующий? Вот кого назовут. И оно уже такое, знаете, как э, э, такой элемент облегчения. То есть, ну все, все. Да, уже можно не волноваться, все, я третий. И ну, приятно, все, улыбка, награждили, все. А вот уже потом... Коли я со сцени вийшов, я взял эту медаль, смотрю на неї, а у мене сльози на глазах. От не поверите, перший раз в житті у мене були сльози на глазах. За все час, скільки я виступав, скільки я всього были очень Були дуже Были, когда Були і реанімацію то Тобто завтра виступати, а мені ночью вызывают реанімацію. Всякое было. Важка підготовка до змагань іноді доводила до лікарняного ліжка. Але ніякі перепатії ніколи не збивали його з дороги до заповітної мрії. несмотря на то, что третье место, первый раз выдавила у меня слезу такую скупую мужскую. То есть все-таки это достижение для меня я считаю самое пока что на сегодняшний день самое высокое и самое приятное и самое престижное и это то, что дает мне повод для гордости. Все-таки в мои там почти 48 лет, выступая с молодыми на таком уровне и пробиться в призеры, это конечно. Ну, Без Бізлічні скромності, скажу, то повод для гордісті. Сьогодні Андрій Ященко тренує інших молодих спортсменів та ділиться з ними своїм величезним безцінним досвідом, а також продовжує виступати сам. Він ветеран бодібілдингу і без сумніву гордість Черкаської області. У планах на майбутнє спортсмена спробувати здобути першість на Арнольд Класік. а також надалі продовжувати тренуватись і виступати на чемпіонатах України, Європи та світу, доводячи всім, що черкаські чоловіки найкрасивіші та найсильніші.